день, жители города Винницы, добрый день, гости нашего города, добрый день, жители переулка Карломарта 19А. Сегодня знаменательный день, сегодня на среднем мы празднуем день физической культуры и спорта. Поэтому, несмотря на погодные условия, несмотря действительно, что был вчера дождь, на этом поле находятся действительно спортсмены, люди, которые отдают какую-то часть времени спорту, которые любят играть в футбол, и, несмотря на погодные условия, пришли сюда, чтобы уже, какой раз дают каждой команде перед началом игры минеральную водичку. За первое, второе, третье место от этой же магазина «Корона» команда получает торт за первое, второе, третье место. И также очень приятно, что четыре года подряд наши турниры поддерживают спортивный клуб «Максимус». Начали с директором Максимовича Борисовича. Команда «Победитель» получит э, кубок от магазина «Максимус» и полностью команда «Скоромета» получит бесплатное посещение в новый спортивный клуб «Максимус», который находится по фрунзе 6. Это э, фрунзе 4, это муниципальный рынок в Украине на 6 этаже. Значит, э, э, пользуясь моментом, хочу поблагодарить Бориса Максимчика за то, что э, поддерживает наши мероприятия четвертый год подряд и... Говорится, страна должна знать своих героев. И за вот это все время, которое он нам помогал, мы хотим вручить ему торжественные грамоты. Благодарим. Щиро вам за поддержку, за помощь в проведении турнира за материнскую мини в футболе среди молодых, присвященных заводам и детям, спорт. И хочу вам дать слово. Спасибо. В першу чергу хочу привітати всіх вас з цим тем, фізичної культури та спорту, тому що для міста це край важливо. Людина народжена так, що вона повинна працювати. Якщо раніше ми вели більш рухливий спосіб життя, то, на жаль, зараз в місті люди дуже мало виходять з своїх квартир, дуже мало рухаються, і з-за цього великі проблеми у нас в здоров'ї. На високому рівні кількість команд і якість, якісний склад їх постійно росте. Також подякувати тих спонсорів, які теж допомагають. Я вчора був в Києві на нараді європейської партії. Казав, що сьогодні буду на цьому заході, і народний депутат, лідер європейської партії, передавав вам привіт. Найкращі побажання, щоб все було, щоб перемогла найкраща команда, а всі інші отримали від цього якнайбільше задоволення. Бажаю вам успіху. объявить те команды которые смогли несмотря на погодные условия принять участие это команда фортуна судовский массив команда химик за команда «Броналти» массажир команда олдсити старый город команда такси ремонт бинисом команда парадайс за команда вишенко Команда Олимпиев, район Пентагон. Итак, по жребию. Первая игра у нас играет команда Броналди и команда Фортуна. Вторую игру играет команда Химия и команда Вишенка. Третью игру играет команда Такси Ремонт команда Олд Сити. И четвертую игру играет команда Парадайс и команда Олимпиев. И сейчас хочу дать слово нашему главному судьи Алимову Александру. всех участников, всех с праздником. Желаю всем удачи, пусть победит сильнейшая команда. И коротко правило. Играем два тайма по 15 минут. Братарь вводит мяч рукой, ауты, угловые касания сетки, ну угловые по линии. Все, желаю всем удачи. И на память давайте сделаем фотографию общую.